Всем привет, дорогие друзья! Вы на канале Ромавел. Мы играем «Построй самолет». Как видите, у меня уже что-то получается, но мне это недостаточно. Давайте продолжать. Целых 2 акции. Это хорошо. Покупаем. И 3 канистры тоже покупаем. Короче так. Лучший бензин. Офигеть. Это лучший бензин. Что ж такое? Почему мне ничего не ставится? Я когда уберу. Лучший бензин сюда поставлю. Туда поставил. Все ряды. И проперев. Туда. Очень хорошо получается. Очень хорошо. У нас все канистры с бензином. 6 акций. Хорошо. Так, теперь я когда поставлю эти блоки. Это что такое-то? Что такое? А что, я не могу поставить, что ли? Понял. Давайте сюда. Скоро у меня целый самолет будет под рукой. Получается. Только я что-то не могу ничего не поставить. Что происходит? Да. Поставил. Как в самолетах я сделал такой же. Выход. О, стекло, кстати. Стекло надо обязательно установить. Туда вот такой вот уже самолет получается у нас, дорогие подписчики. Так вот получается у нас. И здесь еще безопасное сиденье. Офигеть, кстати, да, оно прикольно. Но, мне кажется, там отрубит кое-что. Точно. Реакция опять. Круто. Стекло нам очень нужно до окна. Вы видите. Я уже поставила. И у нас еще 2 вентилятора. Ставлю по этой штуке. И сюда. Отлично. У нас тоже получится такая штука. Вторым этажом мы тоже покупаем. Погнали покупать запас топлива. Топливо у нас должно быть здесь. И здесь. Да, кстати, самое смешное, потому что топливо у нас здесь все прям это так смешано, что у нас здесь все ровно, все отлично. В принципе, так как-то можно эти на нормальный канистры заменить, конечно. Отлично, готово. У меня 2 хвоста. Вот сюда я их поставлю. Офигеть. Круто. Так вот, пока что у нас получается. Уже радует в том, что у нас такой... Да, конечно, я водила жесткий. Давайте запустим еще раз. А то я просто ничего не поняла толку, что произошло. Сейчас я осторожно будем водить. Прям осторожно, блин. Некоторые баки пробило. Боже мой. Я тоже, меня уже тоже там пробило.
Круто. Посмотрите. Ой. А ну, пофигу, этот бензин там закончился. Все равно уже. Это хорошо для самолета именно. Прям стекла пару штук, а у нас даже нет стекол. Ну ладно. Ничего страшного, как говорится. И эти тоже нет акций ни на что. Может, на что-то еще есть акции по типу. Но нету акции. Это. Попробуем сделать второй этаж. Я думаю, можно сделать второй этаж. В принципе, вот так вот. Так вот, вот так вот, вот так вот. И все готово, получается. Первая основа уже есть. Простроили, что-то уже есть. Как говорится, какой-то уже... А, ну да, я не помещаюсь по карточке. Почему, я не знаю. Ну, а как вот здесь? Ой-ой. Это жестко было. А ну попробуем просто. Я сейчас встану куда-то, может сесть можно. Куда-то стану, только потом полетела, не знаю куда. Может самолет наш какой-то покраснеет за запросов. Понятно. А что если будет запрос? О, 6 так. Не, по-моему, все нормально. Типа все норм, может. Не, блоков 6 вообще. Вот, ну там это не просаживаешь. Вот. Так что вот так вот делаем. Высоту увеличиваем. Чтобы было нормально высота. Здесь вот. Что? Что произошло? Ой-ой-ой. Жестко. Ну там пофигу сейчас. Там ей бензин дофига теряю, конечно. Ну ладно. Такой мы хорошо самолет построили. Опа. Пару штучек. Деньги. О, прошли идеально, честно. Реально прошли. Не думал, что мы так идеально пройдем. Вон. Ой-ой. Ой. Не надо. Это очень плохо было. Ну, плохо. Я врезался, потому что... Короче, пропустим. Ну ладно. Что ж, друзья, видео мы заканчиваем. Вот такой у меня получился самолет. Я вам сейчас покажу его полностью. Здесь пропеллер у меня и все такое. Ну что ж, всем пока.